Здравствуйте, дорогие друзья! Мы находимся на новом объекте. То есть будем делать новую квартиру, трехкомнатную. Вот такой кирпич тут гипсовый надо будет снимать, жидкие обои демонтировать. Вот здесь переделанная перепланировка. То есть из 4 сделали 3. Кухню расширили. Вот эта кухня. Вот здесь декоративная штукатурка, она остается. Клиенты пока не захотели. А вот здесь вчера делали демонтаж. Сняли обои, двери старые. Вот такие небольшие комнатки. Будет меняться электрика, в общем, полностью батареи. Мы пока вот сняли вчера обои, демонтировали двери. Вот тут стоял на этом месте внизу вот этот камин, тоже самодельный, демонтировали. Вот. Здесь вот эту стену, она угловая квартира, комната получается. Пеноплексом вот вчера хозяева купили в этажке. Будем утеплять вот эту стену и вот эту до окна, чтобы ночью, зимой не промерзало, было тепло, потому что здесь будут жить дети маленькие. И заказчики переживают, чтобы была теплая комната. Еще кто знает, кто расскажет. Здесь раньше в этой квартире держали кошек. Было аж на 6 кошек. Представляете? И вот они ссались, видать, по всей видимости, потому что вонь стоит ужасная, глаз режет. Вот мы открываем все окна везде. Делаем сквозняк, потому что нам здесь работать. А все равно оно же закрывается, приходишь, и вот все равно этот запах, они уже тут и поливали какими-то травами, хлорками, я так поняла, шампунями, по-моему, чем угодно заливали полы. Но вонь, мне кажется, тоже она останется. Вот, может, кто-то что-то знает, как можно избавиться эффективно. Потому что сейчас уже начнется отделка, полы поднимать не будут, а вонь, мы боимся, что она останется. Вот здесь вот, в общем, электрика полностью меняется, новая проводка будет. Вот это все снимаем, демонтаж. Здесь вот туалет с ванной совмещенный. Тоже очень воняет кошками. Здесь тоже вот такой кирпич сделан. Тоже самодельный. Это не плитка, это пенопласт, из пенопласта. Вот такая задумка интересная. В общем, смотрите наш канал, подписывайтесь, пишите, что вы можете сказать по поводу особенно кошек. Прям нас всех этот вопрос волнует, и хозяев, и нас, что вот эта вонь, как ее выветрить. А мы будем продолжать снимать видеоролики, показывать, что мы делаем.